Наш... Первая рыбка. Наш улов. Есть, что ли? Подожди, подожди, есть! Есть или зацепилась за лед? Ну, да. Есть! Моя первая сорога! Или кто это? За глаз! А что ж ты такая маленькая? Я тебя убила! Я его прям в глаз! Паша, посмотри! Выжит! Ребята, остался глаз. Да что ж такое-то? Как мне теперь этот глаз убрать? Друзья, поздравьте меня с первой моей рыбой в жизни на зимней рыбалке. И смотрите, сорога берет не на игру, а просто со дна подбирает. Есть? Пошла жара. Хоть маленькая, но все равно приятно. Хорошая? Ну, гораздо крупнее, чем моя, знаете ли. Че, отпускаем? Че, на жарешку не возьмем? О. Не, ничего не чувствую. Посмотри, обманывает как меня. Бессовестная. О, вот это я вижу сразу. О, хорошая. Смотри, как тянет. О, это хоть приличные. Какие-то приличные. Ну, по сравнению с моим. И что, на что? На опарик. А парик на чем? Еще одна. Вот. Вообще огонь. Ей просто везет, что мы рыбачим, ее отпускаем. Подрастет. Хапуги бы все забрали, и такую тоже. Опа! Есть контакт. Пашка у меня матерый. Сороголов. О, вот это окунь. Наверное, на черт. Не на чертик. Фига, и окунь подошел. Видать, увидел, что сорога здесь тусит. О, красотень. На верхнюю. Ну, окунь, видать, ходит повыше. Сорога-то у дна. Еще одна. Последний крючок. На голый, да, без всяких мормышек, без всяких чертиков. Вредная сорога, вредная. Неохотно берет, да? На игру вообще не реагирует. Вот на лежащего опарыша. Есть? Нету. Да что ж такое-то?
поклевки есть, а результата ноль. Хороша. Хороша. Рекорд. На парика на голову. Ой, а парика надо заменить. О, ребята. Ай, давай, давай, давай. Опа, пошла, пошла. Ну, ну что ты, давай, уходи. О, у тебя-то смотри, какая поклевка. Ты что, сидишь, задумался. Он уже теребенит и теребенит. Просрал. Нельзя говорить. Просрал. Прокакал. Прокакал. Ох ты. Красавица. Давай, да. Зацепилась, что ли, за что-то? За кромку, да, верхнюю. Запусти их сверху. Ай, ты какая малышка! Что же ты такая глупышка? А я думала, там гигант. Зацепилась за лед. И смотри, опять в глаз. И что ж вы сегодня так себя калечите? Мы же вас отпускаем, а вы себя калечите. Пашка балансирит. Что, у тебя балансир? Угу. Сорога куда-то исчезла. Спать пошла. Спать пошла. Но она, собственно, и так сонная была. Что, кто-нибудь шаганул? На улице минус 32 утром было. Ёлька у меня решилась на рыбалку съездить. Сошла с ума. Но зато поймала первую рыбу в своей жизни на зимней рыбалке. Зимой. Бог воздал ей. Да. Три раза ездили в холостую. Четвертый раз застряли по колено в воде. Даже не начинали рыбачить. Вот. Ну ничего, Бог нам воздал. Летнюю рыбалку освоили, теперь зимнюю надо осваивать. Сидим вот, чаек попиваем. Да, тепло. Печка наша греет. Лед, правда, ой-ой-ой, какой, ребята. Больше метра, наверное. Бур весь уходил, прям ручка упиралась в лед вот это упорное. Ну, рыбалка вялая была. Поклевала где-то с 3 до 4. С 3 до 4. Один час. Несколько сорожек поймали, одного окунька. Вон уклейка дохла. Поехали. До дома. Да. Ух, на улице морозит-то как.
пока, мы доехали!